Здравствуйте! Сегодня мы делаем процедуру точечный массаж ног. Это очень полезная, приятная процедура, особенно когда она делает наши органы более подвижными внутри. Начинаем мы со скраба. Очищаем наши ножки. Скраб лучше брать покрупнее, так как ножки у нас более грубее, чем ручки. И начинаем его втирать. Мы очистили наши роговевшие частички. Теперь мы смываем водичкой весь пилинг, Немножечко промочим их полотенцем. Очистив нашу кожу, мы приступаем к массажному процессу. Это свеча. массажируем несколько точек, так как их очень много находится на подошве. Мы возьмем всего лишь несколько важных.